Ребят, я же не зря говорил, что держал. Я держал твою шапку и говорил, что ты будешь чемпионом. А сейчас держу его шлем. По традиции я держу твой шлем после чемпионата мира. Я говорю, по традиции держу твой шлем после чемпионата мира. Это было и в Сочи в прошлом году. Хорошая традиция. Хорошая традиция. Чемпион. Какие ощущения? Слушай, главная цель достигнута. Я настолько устал, что у меня просто уже, у меня сил. Я вот здесь вот на торможении порадовался чуть-чуть. Когда лох ехал, все, вообще отдал полностью все эмоции. Сейчас их просто нет, я уже все спокоен. Так что, не, я рад. Круто вот такая штука. Ну, помнишь, как ты сильно ходил домой? Представляешь, насколько они тебе тобой гордятся?